Всем привет, дорогие подписчики, с вами я, Сас, и сегодня мы поиграем в Метель. Сегодня буду проходить главу Алана и Эмили, а мой младший брат будет проходить главу Юджина и Адель. Ну а мы начинаем. Так, я не буду выбивать себе спавн ресурсов, чтобы я мог проспидранить, так что я просто буду его проходить как есть. Смотрим, тут в коробке, тут нету молотка. Смотрим тут, молоток тут. Мы закроем, если есть где-то посторонний шум, то не обращайте внимания. Мы разбиваем ключ. Забираем вот это все. Кстати, пилу можно было не обязательно забирать. Все у нас закрыто, в принципе. Теперь ждем, пока этот придурок придет. Привет, лысый. Так, погоди-ка. На жопу мою, посмотри-ка. Что там не так? Видимо, показалось. Показалось мне. Так. Теперь мы перематываем изолентой вот эту хрень. Кстати, я не помню, север, юг, запад, восток, да, там? Так, север, запад, восток, юг. Так. Север, запад, восток, юг. Север, запад, восток, юг. Так, север, запад, восток, юг. Если кто не знает, ветер у нас северный. 5, 1, 2, 4. 5, 1, 2, 4. Да. Открываем дверь. Если бы я себе выбил специальный спаун предметов для спидрана, я бы мог заспидранить за 4 минуты. Ну да ладно. Смотрим тут. Тут мы забираем это, тут у нас ничего нет. Тут у нас тоже ничего нет. Тут у нас ломик. Так, тут мы делаем так. Тут мы сразу же отдираем от гвоздей. Там смотрим тут у нас отвертка. Отвинчиваем, не боимся маньяка, потому что маньяк полный лох. Так, тут мы тоже откручиваем, сразу же двигаем. Создаем кирочку. Закрываем дверьку. Делаем так. Кстати, как-то у нас странно все выходит. Получается, нам даже не надо будет открывать этот. Или не надо будет, я не знаю. Погоди-ка. На жопу, посмотри-ка. Кто открыл ящик? Какой я... ящик. Ну извините. Пора попитка. Так. Сейчас мы открываем дверьку. Сейчас мы открываем дверьку. Ломаем. Тут у нас рычаг. Значит, сейчас он принесет плоскогубца, там у нас должна быть доска. Что это там? Шоколадку принес? Ну-ка. Что ты там принес? Что ты там принес? А я вижу же плоскогубцы, вон они. Плоскогубцы, теперь тут болторез. Открываем дверку. Берем баборезик. Да, тут у нас доска лежит. Прямо как моя бывшая. Мы берем, засовываем это сюда. Все. Можно сбегать. Если вы хотите, чтобы я вам показал, как добыть маску кролика, которую вы сегодня видели на маньяке, то пишите мне комментарий. Снизу в видео будет ссылка на мой канал. Давай быстрее. Пишите мне комменты на мой канал. И я сниму видео, наверное сниму видео, как добыть маску кролика. Ну или те, кто давно играют в Метель, ну или знают Метель, те, думаю, уже знают, как добыть эту маску. Так что, да. А сейчас для этой маски нам понадобится вот эти два предмета, и все. Нам всего лишь надо будет идти вот сюда. Но сейчас мы сюда не пойдем. Идем сюда. Все, мы сбежали за 7 минут 59 секунд. Так-то я могу быстрее. Я передам свое управление брату, и он будет проходить Юджина и Адель.
Я так рад, что вы ко мне вернулись. Ладно, давайте, погнали! Чё наш, дура? Заткнись. Тише, не будь. Черт. Ой. Откуда этот шум? Нам прямо подсказывают, куда прятаться. А я, по-твоему, где? И вот выходит наш элегантный Что мод. за шум здесь был? Мы с Тосом подкрадываемся под стол. Что-то здесь не так. Он ходит, и комната полностью наша. Находим мы ключ, открываем дверь, идем в ванную, ищем осколок, ищем вантус, потом делаем вот так и находим вентиль. Чё? Ладно, давайте возьмем. Взяли, закрыли все. Если спросят, почему унитаз в говне, скажи то, что он ходил в туалет полчаса назад. Потом мы делаем это, чтобы взять ключ. Это нам нужно как раз таки. Потом идем. И у нас заканчивается запись. Идеально. Не смейтесь так. Сейчас начнем запись. I'm so sorry, я запись выключу. Случайно. Открываем его комнату. Запоминали пароль, кстати, вот он. Берем важную штуку, делаем подружку и забираем чайник. Потом... Так, смотрите, слушайте и запоминайте, я просто все, я там уже знаю, какой пароль. Так, теперь сваливаем. Открываем двери, наливаем вкусненькой водички и поставим громкий... Тебе Уходим послышалось. Заливаем. Адель, когда мы выберемся, если что, у меня с собой есть чайник. Мы заварим чаечек и будем кайфовать. Поджигаем, разжигаем и... Твою мать. Фух. Открываем. О, понадобится. Вот так. И, кстати, вот. Не благодарите. Это было плотно. Это пипец, как было плотно. Ой, я уж обосрался. Зачем ты к туалету идешь? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Я был, а что? Видимо, показалось. Держи респиратор. О. Вот же дрянь. Труба лопнула, а? Кто сожрал мои радужные колечки? Ага, думала, я не замечу респиратор на лице. Не надо, пожалуйста. Вот хотел. Ни в чем не виновата. Я знаю. А ну-ка, давай подыши. Закрыть. Ай! Да! Охренеть! Все. Уху! Ебой! Ну а мы начинаем следующую главу за Эмили. Павнились. Проверяем ящики. Тут у нас ничего нет. Берем вот тут отмычку. Сразу же закрываем этот ящик. Нужно поскорее найти выход. Смотрим тут. Тут у нас ничего нет. Пароль 736. Я играю на версии 0.955. Так что тут пароль такой. Пароли везде разные. На разных версиях. Если что, пароль будет вот на этой двери написан. Позже покажу. Сейчас мы открываем эту дверь. Берем сюда ломик. Отколупываем лед. Сейчас мы разогреваем лед в микроволновке. Что за шум? Так, закрываем микроволновку. Идем сразу же в клетку. И ждем. Маника. Кстати, лом еще может заспавниться вот тут. Вот, тот самый пароль от того ящика в ванной.
Так что вот. Кстати, можно еще успеть вон тот рычаг положить вот в этот ящик. И тогда этот рычаг отнесут Максу наверх. И тогда Макс сбежит. Смотрели полное изучение метели, те знают. Тут мы берем плоскогубцы, вырываем ящик, берем ножницы. Тут мы берем рычаг, хотя его вроде брать не обязательно. Так, главное не забывать про эти капканы. Тут у нас стоит ведро, тут у нас ключи. Идем в ванную, набираем воды. Воду запихиваем сюда. Идем к маньяку в комнату, набираем вот тут масло. Смазываем вентиль, крутим вентиль. Еще мы открываем щиток сразу же. Так, главное подготовиться сейчас. Вот сейчас главное подготовиться. Там свет выключен, эта дверь была открыта. Эту дверь мы закроем. Идем сюда. Открываем. Берем это, предохранитель. Если он все равно что-то заметит, то ничего страшного. Здесь кто-то был? Вроде было. Да. Давай, что ты там, Рассенган свой активировал. Открываем дверку. Поднять лифт и взять вон ту баночку. Нам нужно 24 вольтки. Но я знаю, какие нужно поднимать. Первую мы опускаем вниз. Потом мы вторую, третью поднимаем вверх, четвертую вниз и последние две вверх. Все. Забираем. Опускаем лифт, чтобы маньяк ничего не заметил. Пошли последние этапы. Все. Еще чуть-чуть, и мы пройдем. Откроем вот этот вот ящичек. Выливаем раствор ML 200, что-то там. Ага. И запоминаем код. 0687. Делаем этот компрессор 0687. Запоминаем. Это повторяю, чтобы не забыть, а то я могу забыть. Давай. Закрываем дверь. Выключаем ему свет. Так. 0687. Все. Так, теперь мы берем карточку. Валим отсюда. Все. Убегаем. Думаю, быстрее. Давай, сразу же открываем. Быстренько все открываем. И сейчас он, знаем, побежит. Ну, так как он слишком глупый, он нас не поймает. И прошли мы главу Эмили за 8 минут 9 секунд. Ну а сейчас... Что вы сначала делаете в голове Юджина? Окей. Конечно же, поднимайте досочки, потому что в одних из них есть отмычка. Ничего. Открываем с помощью ей дверь. Идем к этому ящику, в котором будет нож. Нам нужно открыть этот ящик, и будет ключ, который пригодится. Открываем ей дверь. Колбаска. Я сегодня на диете. Включаем свет в этой комнате, узнаем пароль, открываем, и у нас щипчики, которые... Я профессиональный уборщик. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Открываем ящик, в котором был гаечный ключ. Открываем решетку с болтами, конечно же. И у нас есть смазка, в которой мы открываем клетку, в котором ящик и в котором ключ. Сейчас будет громко. Что-то здесь не так. Мы находим ключ и берем стул. Нам надо лампочка и, конечно же, пасхалочка. Потому что все это легко. Пасхалка. Берем. Опа. Открываем дверь, в котором будет ручка от топора. Возвращаем стул. Идем наверх, делаем лампочку, потом включаем свет, потом слушаем.
Зря это не послушать. О, да. Слушаем очень долго эту тупую пластинку. Не, ну а чё? Делаем пасхалку. Олень из будущего. Делаем себе топор. Твою-ка Выбираем дверь. Открываем ящик, в котором... О, это нам очень сильно пригодится. Берем, конечно же. Открываем с помощью щиток. Выключаем ток. И теперь она не шумит. У-ху-ху! Теперь ломаем вазу. Готов писать? Давай, давай. Ой, пописал, ой, пописал. Подожди, все равно нам эту комнату понравится. Все, он полностью поднялся. Давай. Да, я что делаю? Ай-яй! Собака, пожалуйста! Пожалуйста! Уху! Я прошел! Да! Я прошел тут тупую!